Центром контрабанды в две стороны является город Артемовск. И что самое горько осознавать то, что первоначально цели и задачи батальонов, как и моя мотивация была, это с оружием в руках защищать свободу и независимость Украины от вторжения, то на сегодняшний день часть вот таких подразделений структурных структуры Министерства внутренних дел которые фактически подменили понятие милиционер и защита территориальной целостности и сотрудничают с террористами, с ополченцами, переправляя им на ту сторону контрабанду в виде продуктов питания, водки, сигарет, лекарства, фактически спонсируют террористов. И в обратную, в обратную сторону, с оккупированных территорий, берут украденный на шахтах украинский уголь, порезанный, предприятия «Металлолом» выезжает. Информацию и видео, которое я предоставил, это десятки машин, это на сегодняшний день площадки, которые созданы в Артемовске. Они уже не просто предлагают мэрам городов по округе, как они до этого ездили, возьмите у нас угли по поддельным документам на отопление школ, садиков, больниц на бюджет. Сейчас они уже грузят вагоны. Если я вас правильно понял, эти действия контрабанда угля производятся под прикрытием правоохранительных органов? Ну, не прикрытием. Они а организовали эту преступную схему поставки контрабанды. Это организовано ими, она полностью контролируется. И вот это, как пример, одна из колонн, которая проходила в начале месяца, из нескольких десятков автомобилей, если будет возможность, вы обязательно покажите в эфире. Это конкретно по команде командира батальона «Артемовск». Виталия, как-то там фамилия его, мы не, мы не знакомы даже были, его не было тогда, когда мы заходили, воевали, освобождали. Вот он послал, когда людей, конкретно батальон Артемов, сопровождает машины с ворованным углем на конечному потребителю или на площадке для продажи населению, бюджетным организациям и для погрузки вагонов отправ... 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 отправки по территории Украины. И эту информацию взяли в работу, поэтому э... ну, до конца расследования, которое идет, я не все факты, не все случаи могу сейчас озвучить до окончания следственных действий. Это, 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 в месяц миллионы гривен. Мы продемонстрируем видео, которое нам предоставил Сергей Черен. На нем зафиксирован караван машин, груженным углем. По его словам, это свидетельствует о том, что в Артемовском районе действует цепочка, налаженная цепочка по контрабанде угля.